Калинин Игорь Михайлович. Футзал в Одессе будет, несмотря на тяжелые времена, и болельщики, которые очень любят команду, которые вспоминают те золотые годы, когда Локомотив Одесса был многократным чемпионом, обладателем кубка, когда эта команда была базовой командой сборной Украины. И очень приятно, что Валерий Иванович Водян, основатель и главный тренер той команды, сегодня присутствует здесь. Я думаю, что его опыт и знания необходимы одесскому футзалу, и он всегда поможет. И очень приятно, что тренером команды из города Херсона сегодня является заслуженный мастер спорта Игорь Москвичев. Это футболист, который был лидером сборной. Как безумный тренер Одесской совместно с донецкой командой